Разберем эту блесну вплоть до винтика на берегу и посмотрим в воде. Длинные диаметры трубок, варианты анимации, углы срезов, виды рыб и оснащения, радиусы изгибов, металлы и сплавы, бег по кругу и точки крепления, толщина стенки и развороты на месте. А главное, плюсы и минусы блесны дельфин. Погнали! Блесна имеет срезы. Вот вы видите. Эта блесна сделана из трубки 16 мм. Она имеет срезы в двух разных плоскостях. Вот одна плоскость, вот другая. Я думаю, хорошо видно. Длина блесны 85 мм. Для чего такие хитрые изгибы и срезы в перпендикулярных плоскостях? Задача этой блесны – играть как дельфин. Вот так будет перегибаться и бегать по кругу. Это ее главная задача. Длина заготовки 90 мм. После того, как мы отрежем трубку, нам нужно будет эти острые углы обработать и изогнуть. Данная трубка имеет стенку толщиной 1 мм и вес тела 13,4. Далее уже зависит от вашего оснащения. Какие трубки использовать? Я использую 16 мм, 14, 12, 10 и 8. Материалы медь, нержавейка, алюминий. Также часто спрашивают за трубки от кондиционеров. Да, все прекрасно работает, можете использовать. Теперь геометрия носовой части. Здесь мы делаем срез по 28 градусов. Для чего нужен вот этот изгиб? Этот носовой изгиб позволяет как раз таки нашей блесне не просто при подрыве уходить резко вверх в сторону, а позволяет ей вот так раскачиваться. То есть она вот так идет, как дельфинчик. Она раскачивается и постоянно дергает своими либо тройниками, либо осистами, либо, как у меня, крючки на подвязке. В размере 14, в диаметре 14 мм эта блесна будет иметь тело длиной 74 мм. Такая блесна очень хорошо будет работать по вашему любимому щукарю, кто фанатеет. Но начинающим я бы советовал именно 10 номер. Анимация блесны. Нам понадобится спиннинг. Зимний спиннинг и желательно с 3 хлыстами. Что сейчас модно, у всех, скорее всего, есть. Они разные по жесткости и позволяют нам задавать разную игру. Разную игру под разный вес. Как мы можем ее анимировать? Первое, мы можем сделать очень резкий и короткий рывок. При этом блесна, находясь в таком положении, при резком подергивании, развернется на 180 градусов. Этим создаст массу колебаний, визуальный эффект и привлечет рыбу. Разумеется, если вы только пробурили лунку, опускаете блесну, начинайте ею ловить сразу от лунки. Просто потихоньку опускаете и поигрываете. Можете просто делать вот такие взмахи, и она у вас будет бегать по кругу. Просто двигаться по кругу. Радиус окружности, по которой она бегает, зависит от изгиба хвостовой части. Чем меньше радиус изгиба, тем сильнее кривизна, тем сильнее будет бегать по кругу. Но окружность будет намного-намного меньше. Если мы хотим, чтобы она далеко убегала, и, так сказать, окружность, периметр, по которому она будет ерзать, у нас получается что-то среднее между периметром и окружностью. Такой рваный бег по кругу. Чем меньше у нас изгиб, тем дальше она будет уходить в сторону от лунки, и тем больше будет периметр бега. Но, опять же, чем сильнее вы сделаете изгиб, тем легче вам будет ее разворачивать на месте, если вам это нужно. Для форели, для окуня такие развороты очень хорошо работают. Дальше 12 номер, тоже ходовой размер. При диаметре 12 мм у нас будет длина 64. Хороший размер, но не универсальный. Теперь 10 мм трубочка. Длина этой блесны будет 53 мм. Ну, как у вас получится, плюс-минус. Идеальный размер. Окунь, судак, берж, форель, лососевая, хариус, голавль тот же ясь, та же чухонь. Но единственное условие. Вам придется ставить осисты. О них я поговорю позже, объясню размеры. Но вот для данного 10 диаметра трубки размер следующий. Если это идет у нас форель, тот же голец, ленок, окунь, то ставьте 8 номер. Смело 8 номер и не занимайтесь ерундой. Если вы хотите половить на десятку ту же чехонь, чтоб окунь любой клевал без размера, хоть такая писюленька, хоть на килошку, плотва, красноперка, лещ, то, соответственно, уменьшаете размер. Ставите 12, либо даже 16 номер. Просто чудес не бывает, и мирная рыба с потоком воды легче будет засасывать маленькие легкие крючки. Либо уменьшаете размер, либо толщину. Но с гольцами, с крупной форелью, крючки тоньше 0,8 мм я бы не ставил. Не хочется все поломать, оборвать и остаться без рыбы. Работа на глубине. Тут все понятно. Трубка полая, большое сопротивление. И с увеличением глубины она будет, как вот принято говорить, что ли, гвоздить. Будет работать как в масле, как в молоке. Давление увеличивается, плотность увеличивается. Соответственно, рывки нужно будет более резкие делать, либо увеличивать толщину трубки. Но это невозможно делать до бесконечности. Как только толщина трубки превысит 20% от диаметра, все.
весь смысл трубки мы теряем. У нас есть две точки крепления. Вот первая, основная, при этом блесна именно так и двигается. Есть вторая точка крепления. И сейчас мы их с вами разберем на воде. Вернее, в ванной. Я думаю, вы видите, как она прекрасно играет. Вся двигается, трепещет. Трубки от кондиционера. Тут самое интересное для ловли мирной рыбы, для ловли самой разнообразной рыбы. Здесь тройники я вам использовать не советую. Трубка 1/4. Да, четверть дюйма. В метрической системе это 6,35 мм. Как правило, стенка имеет толщину 0,7. С такими же размерами эта блесна у нас получается длиной 3-4 мм и вес порядка 2 грамм. Поставьте на нее крючки на подвязках, опушки, и поставьте 12 номер. Отполируйте ее, чтобы блестела, как у кота причиндалы. И вы удивитесь, насколько сильно и эффективно она будет ловить всякую разнообразную рыбу. Но опять же, глубина до 3 метров. Дальше все будет сложнее, нужен будет опыт, и новички с этим уже вряд ли справятся. На большой глубине она будет просто мертвая. Есть и третья точка крепления. И там блесна будет бегать подобно балансиру. Но балансир двигается по прямой, уходит от лунки и опускается. А это же может уйти прямо и за угол направо. Ну, кому нужно, можно и налево. Тут проблем никаких нет. Все зависит от среза. Если срез слева направо, то она бежит направо. Если срез справа налево, то она бежит налево. Ну, срез считаем вот. Вот у меня справа налево, вот справа налево. Мы считаем чисто от носа блесны по ходу движения. Просто считать, все делать через жопу, как на автовазе, я не буду. Сделаем по-нормальному. Так, теперь хвостовая часть. Вот мы отрезали под углом, повернули и сделали рез под 90 градусов. Угол среза 16 градусов. Скажу сразу, можете не забивать себе голову, не бегать, не измерять там с огромной точностью. Этого не нужно. Делайте угол в диапазоне от 15 до 17 градусов. Вот этот хвостовой угол среза.